Всем привет! Меня зовут Ирина, я дизайнер интерьеров. Меня зовут Надежда, я архитектор. И мы находимся в московском салоне BMW Автопорт. Главной целью этого проекта было создание единого визуального образа. Для его реализации мы использовали светодиодное освещение марки LED Monster. В данном проекте мы использовали более 5 разных моделей светильников, и они все смотрятся гармонично в интерьере. На площади 150 квадратных метров мы разместили 2 зоны. Одна из них зона лаунжа, вторая зона кафе. Эти зоны имеют разные сценарии освещения. Начнем мы с зоны барной стойки и бара. Здесь мы использовали 3 типа светильников. Один из них подвесные, светодиодную ленту для того, чтобы подчеркнуть все объемы и плоскости барной стойки. И, конечно, накладной светильник с рассеивающим фильтром для того, чтобы подчеркнуть фактуру бетонной стены. В зоне кафе мы использовали трековую систему со светильниками SPY, которые имеют широкий угол рассеивания. Это было важно для того, чтобы создать мягкий заливающий свет на столешнице в зоне посадки клиентов. И, конечно, мы находимся в главной зоне, это зона лаунж. Здесь все светильники представлены без слепящего эффекта, поэтому клиентам здесь будет находиться очень комфортно. За нами находится речная конструкция с интегрированным освещением. Это встраиваемые накладные светильники с рассеивающим стеклом, поэтому свет в этой зоне очень мягкий и комфортный для глаза. Мы неоднократно сотрудничали с компанией LED Monster, и все наши задумки легко реализовывались с помощью большого ассортимента. А новым клиентам мы бы хотели пожелать новых проектов с использованием светотехнических решений от LED Monster.